Приветствую вас! Меня зовут Анна Кривец, и я директор в компании Faberlic. Сегодняшнее видео посвящено розыгрышу. Мы директора, точнее серебряный директор Светлана Храпик и ее два директора, я и в том числе Светлана Тума, организовали для команды розыгрыш. Условия были самые простые. Нужно было оформить заказ на 50 баллов за период номер 7, сделать скрин экрана, либо фото экрана, загрузить в специальную группу, присвоить себе порядковый номер, и вы автоматически сможете принять участие в розыгрыше бутербродницы. Вот приблизительное фото. Ну и каждый номерок подразумевает 50 баллов. Точнее, если у вас было личного оборота 100 баллов, то, конечно же, у вас будет два номерка. И чем больше у вас заказов по 50 баллов, тем больше шансов на победу. Вот такая вот у нас была акция. Теперь посмотрим на результаты. В розыгрыше нужно было, чтобы участвовало не менее 70 номерков от участников. Мы практически вложились в эту сумму. 65 номеров у нас приняло участие. Мы решили провести розыгрыш, потому что это наш первый такой опыт. Поэтому надеюсь, что в следующий раз будет больше и лучше. Генератором случайных чисел. Так, 65 номерков. Выбираем из диапазона. И барабанная дробь. Та-дам! Номер 49 у нас побеждает. Начнем искать. Кто же у нас знаменитый номер 49? Так, 50. 49. Самойлик Татьяна. Поздравляю вас. Условие выполнено. Каталог номер 7. Личный оборот 50 баллов. С города Иваново. Как мы видим, это команда нашей Светланы. Так. Светлана Шимко. Это уже почти директора Анны Аникой, если я не ошибаюсь. Татьяна, мы вас сердечно поздравляем с этой победой. И в ближайшее время свяжемся для вручения подарка. На этом я хочу еще сказать, что мы не останавливаемся. И вскоре будет запущена еще одна акция, выгодная акция, опять же, на личный оборот. Поэтому участвуйте сами, приглашайте своих девочек, свою структуру принимать участие и получать вот такие замечательные подарки. На этом сегодня все. Пока-пока.